Давайте. Много не оставляем. Все. Дорогой Толик, поздравляем тебя с рождением очередной внучки, что ты стал очередным дедушкой. Нет. Чтоб все у нее было хорошо, Эмилия. Эмилия, красивое имя, чтобы была красивая жизнь. И танцевала так же красиво, как дед. Спасибо, ребятки. Я вас люблю. С рождением внучки. Поздравляю тебя, желаю здоровья и внученьки, и мамочки. И всей вашей семье. Сначала мы возьмем. Давай, Толянчик, и я хочу тебя, Дрыгбанчик, поздравить. У тебя уже два внука есть. Они уже взрослые, а эта Манюнечка маленькая, хорошенькая. Дай Бог, чтобы она выросла. И чтобы ты, Толик, чтобы ты на свадьбе у меня погуляла. Конечно. А как? Понял? И потанцевал. Да, и чтобы она танцевала. У тебя же новая жизнь. Сальто я не буду. Давай, здоровья деду и дочечке, и внучечке, чтобы все было шикарно. Ура! Ура!